Что если однажды вы обнаружите, что почти вся ваша жизнь и все, что вы знаете, было ложью? Это случилось с Элизабет Смит, которая считала, что была замужем за мужчиной по имени Алекс в течение 37 лет. Но однажды она обнаружила, кем он был на самом деле. Наша история начинается утром 5 апреля 1985 года. Человек по имени Алекс Смит работает уличным торговцем и отправляется в торговую поездку, и его семья не ожидала его в ближайшие дни. Алекс был женат на Элизабет, и у них было 5 детей. У некоторых уже были собственные дети. Это был счастливый брак. Элизабет любила своего мужа и доверяла ему. Алекс всегда был хорошим компаньоном, заботливым отцом и отличным работником. Он был добрым человеком, который любил играть на гитаре, ездить на рыбалку и ходить в поход на свежем воздухе. Никто не ожидал от него чего-то необычного. С 1984 года Алекс уже занимался продажей ресторанного оборудования местным гостиничным компаниям. Для него было нормальным находиться в отеле пару ночей подряд. Но он поддерживал связь со своей женой, звоня ей из отелей, в которых останавливался. Но однажды Лейла, дочь Алекса и Элизабет, увидела машину своего отца, припаркованную на дороге. Она ехала со своим мужем Питом в соседний город за покупками. Они на мгновение остановились, чтобы узнать, как дела у Алекса, но когда они подошли к машине, то увидели, что она пуста. Лейла и Пит направились к реке, предполагая, что Алекс будет ловить там рыбу, но не смогли найти никаких следов. Лейла начала беспокоиться и позвонила матери. У Алекса были проблемы с сердцем, и он принимал достаточное количество лекарств, чтобы держать его под контролем, но если его сердце начинало болеть, он возвращался к машине и звонил своей жене. Элизабет призналась, что ничего не слышала о своем муже за последние 24 часа. Лейла позвонила в местное отделение полиции и в ближайший отель, чтобы узнать, есть ли у них какие-либо новости. Но Алекса никто не видел. Начался тщательный поиск с использованием вертолетов и наземного оборудования. Вскоре они обнаружили, что Алекс ел накануне в соседнем ресторане, и что это был последний раз, когда его кто-либо видел. Элизабет сказала полиции, что у ее мужа была дурная привычка носить с собой много наличных. Элизабет переживала, что, возможно, кто-то увидел пачку денег и решил ограбить старика. Возможно, ограбление пошло не так, и ее муж погиб, а его тело было бы брошено где-нибудь в лесу. У Лейлы были свои собственные теории. Она также думала, что ее отца больше нет в живых, но причиной стали его проблемы с сердцем, но тело не было обнаружено. Постепенно вся семья Смит начала понимать, что Алекс не вернется. Прошло несколько лет без новостей, и в надежде получить больше информации, Смиты приняли участие в телешоу под названием «Неразгаданная тайна». Эпизод вышел в эфир 23 сентября 1991 года и сразу же породил серию новых теорий. Некоторые люди утверждали, что видели человека, который соответствовал описанию Алекса, путешествующего автостопом недалеко от того места, где была найдена его машина. Следователи учли всю новую информацию и начали верить, что Алекс мог уйти и оставить свою жизнь и свою семью в прошлом. Но Элизабет, конечно же, не поверила. Если бы это было так, почему он оставил дома все свои кредитные карты и лекарства? Но факт заключался в том, что Алекс ушел, и по прошествии еще 1 года о нем никто ничего не узнал. Убитая горем Элизабет обратилась в Верховный суд с ходатайством о признании ее мужа юридически мертвым, которое было удовлетворено с учетом имеющихся доказательств. Пару месяцев спустя Элизабет попыталась получить свидетельство о смерти и сделала пугающее открытие. Почему не было ни свидетельства о рождении, ни каких-либо других документов, подтверждающих его личность, ни дипломов о высшем образовании, ни военных документов, ни истории болезни? Как будто Алекс Смит не существовал до того, как он женился на ней. Как будто он сам это придумал. Теперь
Впервые Элизабет начала сомневаться в человеке, которого любила всю жизнь. Она также начала сомневаться в себе, потому что как она могла поделиться своей жизнью с человеком, у которого, по-видимому, был большой секрет? Лейла также начала задаваться вопросом об истинной личности своего отца. Она не сомневалась в нем как в человеке, потому что знала, что мужчина, который ее воспитал, был искренне добрым, честным и заботливым. Но она действительно начала понимать, что Алекс что-то скрывал. Теперь они могут никогда этого не узнать. Алекс покинул их и оставил за собой след вопросов без ответов. Затем был прорыв. На другом конце страны, в Торонто, поступило сообщение об исчезновении человека. Этот человек также был уличным торговцем, его звали Дэвид, и его внешность имела странное сходство с внешностью Алекса. Дэвид жил в пансионате и оттуда совершал поездки, продавая мясные продукты в местном сообществе. Друг сообщил об исчезновении Дэвида, и когда полиция позвонила в пансионат и обыскала комнату, она нашла фотографию. На фотографии был Алекс с внуком на руках, и сразу стало ясно, что Дэвид и Алекс – это один и тот же человек. Для его жены и детей было шоком узнать, что он все еще жив. Но почему он ушел? И где он был сейчас? Неужели он снова исчез? Но оказалось, что на этот раз Алекс был в длительной торговой поездке и вернулся в пансионат через несколько дней. Когда он добрался до своей комнаты, она был удивлен, увидев доказательства того, что там была полиция. Он подошел к хозяйке пансионата и спросил, что случилось. Она сказала ему, что за ним приехала полиция, что кто-то сообщил о его исчезновении. Алекс удивился и снова бросился бежать. Когда позже полиция вернулась в пансионат, его уже не было. Тем временем его семья оставила письмо, в котором попросила его вернуться домой. Они все еще любили его, и хотя было очевидно, что ему придется давать объяснения, они примут его таким, какой он есть. Они и представить себе не могли, что его секрет может быть таким большим, что навсегда изменит их взгляды о нем. Все это стало известно в 1992 году, когда кто-то в другом канадском городе увидел его на улице и узнал его по программе телевидения. Они вызвали полицию, и Алекса доставили на допрос. Он, наконец, объяснил, от чего бежал, что скрывал все эти годы. Он сказал, что его настоящее имя – Майкл Шелби, и что в 1946 году, когда ему было 26 лет, кто-то ограбил офис, в котором он работал. Его обвинили, и чтобы избежать ареста за преступление, которого он не совершал, он решил скрыться. Его имя было изменено на Алекс Смит, а остальное – уже история. Алекс в основном жил ложью все эти годы. Печально то, что обвинения, выдвинутые против него все эти годы, вероятно, давно сняты, и он зря скрывался за фальшивой личностью, опасаясь, что его обнаружат в любой момент. Теперь остается вопрос, почему он решил сбежать, когда ему вот-вот исполнится 65 лет? Почему бы не продолжить жить своей жизнью, как Алекс Смит, и не остаться со своей семьей? Оказывается, приближаясь к своему пенсионному возрасту, он понял, что ему нужно будет предъявить свидетельство о рождении, чтобы получить свою пенсию, но, конечно же, у него его не было, и он не мог сказать правду своей семье, поэтому сбежал. Но теперь правда стала известна, и, пропав без вести на 5 лет, Алекс Смит вернулся к своей семье. Доверие к нему, конечно, было серьезно подорвано, и им пришлось бы начинать все сначала, чтобы восстановить свою связь, но постепенно они это сделали, и жизнь продолжалась. К сожалению, Элизабет и Алексу уже не суждено было прожить много лет вместе, поскольку Элизабет скончалась в 1996 году, сам Алекс скончался в 2007 году, и теперь остались только их дети, чтобы помнить человека, который, возможно, был неискренним, но который всегда был добрым, честным и заботливым. Дорогие зрители, а вы бы сбежали, как это сделал Алекс, или рассказали бы правду своей семье? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.